Всем привет, с вами Мастер Феникс. Мы сейчас будем играть в игру Кэндл. Игру наподобие Самороста. Протеку. Про то, как он будет там спасать свою деревню и все такое. The gods created and destroyed the world four times. Ray of light beamed down from the sky. From the cold water and spilling out among the hills. After their intervention, the gods observed how this life expanded. Patiently, they watched its evolution. Trees spread over the arid earth, and the sky, previously gray and roiled by endless storms. Time passed, and the ephemeral creatures that inhabited the world. And consciousness. Some of the beings started to speak directly. They thanked them for having given their lives meaning, for things worth striving, and for dreams. In all this, something marvelous came into being, civilization. Different peoples multiplied and flourished in harmony, sharing knowledge and becoming wiser and wiser. Gods contemplated all of this with satisfaction. Then, something happened. These creatures, who had come so far, were invaded by ambition. All the knowledge accumulated in the centuries, all the advances, now being used by some dominant powers. That's when the violence started. Wars broke out like a great storm, devastating everything in its path. Everything that these beings had achieved, in fact, gods were furious. A great firestorm raised the earth and burned down its forests. The water that emanated from the mountains evaporated. Peoples were condemned, and all intelligent creatures vanished in the flames. Then the gods decided. Teachings of his master flooded his mind. Так вот, открыл глаза, все в кино. In front of him he saw all the stars in the firmament. Suddenly he heard the fire crackling nearby. The last thing he remembered were the voices of the mother. Ну что, будем из деревни выбираться? Как я понял. Горящий. There was no time to lose. Управление, смотрю, тут клавы только. Управление тут, конечно, еще то.
Jacob couldn't go on. It was too dark. Да кому там плохо? Кто там перепел? Какое-то племя вахчи напало на деревья. Вот не поймал. Ой, это кто? Это что за хрен? Это нас типа так убивают, или? Вдвоем, подождите. Блин. Тут как-то, я так понял, свечу надо погасить. Вот. Сохранить, да? Сохранить. Ну, я вот до вас играл. На меня потом. Ладно. Прогресс, короче. Отвредился. This village, once full of life, was now an immense flame that reared up against the darkness of the moon sky. Few survivors left. Wave goodbye to Teddy with a smile. The tears streamed down their masks as they thought about all that had been lost. Чего они потеряли? Тоже непонятно. Они столько потеряли. Надо какого-то Ека таскать.
3 hours of personal life. If you followed the trail of the lactates, the first rays of sun started to filter through the branches of the trees. When he emerged from the thicket, Gecko stopped at the foot of a cliff. Cactus trail ended. There was a large marsh down below. A few bonfires dotted the landscape. Could be them. Gecko leaned out over the abyss, trying to figure out the best way of getting down. Without realizing that the ground he was walking on was going away in the distance. His adventure was about to begin. Come on. Вот так можно опускать. Блин, кувшин какой-то взяли. Эта лягушка сожрать может, в прямом смысле. Вот здесь мы всегда сохраняемся. Сейчас покажу, как она сожрет. Прикольно. Так. Ну пойдемте сюда. Теперь вот видите, такой булыжник наверху. Надо, чтобы он нас не убил. Сейчас увидите, короче. Смотрите. Gecko observed the gigantic carved rock. It appeared to be an effigy of a powerful toad.
math represents something important. Nevertheless, the wooden structure didn't seem very stable. Вот так вот. Ну я просто проходил этот момент, поэтому я знаю. Надо вот именно вот так. Тут очень много кваломов, загадок. Это надо решать. Ну, непонятно. Короче, как хотим, так и решаем. Игра очень честно замученная. Да, просто хочется прибить тех, кто это все придумал. Тут шип, который нас убил бы. Его мы включаем. Так. Идем наверх. В принципе, игру где-то часа три проходить. Это чисто геймплей. На самом деле, конечно, вас больше уйдет, потому что это если вы при повторном будете проходить. Игра чертовски тяжелая. Нет, правда. Она как саморост, но я не знаю, если вы саморост на ура, конечно, проходите. Но, в принципе, ребята, я правда скажу, что игра достаточно такая, ну сказать, что легкая, ну я не знаю, наверное, было бы не совсем правильно. Очень часто какие-то непонятные ошибки, знаете, которые непонятно в смысле головоломки, которые надо решать, вот. Ну, короче, как хочешь, так и решай. Вот. Мне, честно говоря, это иногда очень сильно бесит. Вот. И вот, предположим, это мельница. Ну вот, ну кто знает, да, тут последовательность. Вот. И тем более, эти мельницы вообще отказываются крутиться. Значит, и так. Я вспоминаю теперь, как я там это ставил. Думаете, я помню? Тут вообще надо с третьей начинать. Там видите, три мельницы, или как их правильно? Надо с третьей. Так. Еще бы я, конечно, помнил, какую последовательность. Это вообще было бы. Значит, и чё? Так. Так. Сейчас, секунду, ребят, секунду. Сначала первую, по-моему, крутим определенным образом, чтобы задействовать третью. Сейчас мы вторую задействовали. Третья крутится у нас... сейчас третья крутится. Так. Как же там... Сейчас мы вторую крутим. Да, если бы я еще понял, в какую последовательность.
А, вот, получалось. Ну что получилось? Сделали мы мельницу. Теперь по ней прыгать надо. Сейчас же, блин, да. Ё-моё, а вот пробел зачем проехать? Давай.
Ну, смотрите, я ему сейчас пробел говорю, прыгать, то есть. А он зачем прыгать вправо, потом вверх, потом... Потом, соответственно, просто, ну, короче, нельзя прыгать. Вот видите, он направо зачем. Вот, видите? Все. Ну ладно, пробел вверх попробуем. Дебил так. Ну так, да. Да, прыгал. Блин. Да, тут делать нечего. Trace of the shade. It's possible that the main group have gone on ahead. We had to be careful. They were very dangerous. Отпрыгивать теперь можно. Thank you.
Мы уходим отсюда. Сейчас от этих двух челов попробую избавиться, которые меня убивают. Для этого, как я помню, нужно взять ротики. Вот этим. Надо бы их вообще сразу взять. Ну ладно. Взял сами на. Так, ну ты, короче, стой, из того арбалета мне нужно стрельнуть. Вот. Делать надо очень рейд, быстро. Натянуть ее надо и смыться. Второго другого человека убьет. Вот это так, да. Там дальше будет мостик. Но это намного позже. Ну, тут будет гореть тоже как-то. Тут мужик на болоте. Ну а чем, как ему помочь? Ну тоже позже. У нас пока нет определенных предметов, к сожалению. Вот эту глыбу надо будет скинуть.
какой-то, блин, я не знаю, традиционный, блин, кролик. Ну, где такие кролики водятся? Очень много ходьбы в этой игре. Причем иногда очень просто ненужный. Вот, я хотел бы... Не, ну чё? Сюда я не пойду. Я лучше по низу пройду. Я не знаю, просто... Я сейчас вспоминаю, куда идти. В принципе, тут особо... Так, сюда нам не надо. Да, по-моему, нам сюда не надо, знаете. Я просто вспоминаю, куда сейчас, секунду. Ну и рожа, да? А у меня уже огонь, нет? А, вспомнил, нужно огонь сейчас взять. Блин, дебил я. Прогнать ту лягушку. Бред, конечно. Бредово звучит. Так и есть. И моя смерть. Куда ж ты?
Ну, вроде как сюда, да не вроде бы, а как, вроде сюда, а сюда. Ну, чё у тебя, дедок, ну, у него там лодку украли, все такое, ну, сейчас. Похитили, украли лодку. На лодку надо починить, такое. Ключ найти. 10-21. Кукондо Ванда, поняли? Сильно, да, звучит? Кукондо Ванда. Две монеты еще, если он хочет выбраться на другой берег. Вон лодка. Развалил что-то. Ё-моё. А, ну пропустить можно. Это повторение. У меня вообще оригинально вчера было. Я играл в эту игру. Уже, наверное, пол игры прошел. И тут игра сохраняется. У меня резко включается свет в доме. Надеюсь, я серьезно, вообще во всем нашем городе стрел включалось. Потом пишут, когда я заново заходил. Ну, ошибка сохранения. Потому что в это время игра сохранялась. Все. И вот мне сейчас приходится заново проходить. Вот. Ну, так бы я еще эту игру, конечно, вчера выложил. Ну, как говорят, бывает и хуже, но реже. Так, ладно, сюда пойдемте.
А теперь в колодец надо в какую-то там правильную последовательность положить эти листья. Причем не одно там. Ну, предположим, двое кладете листья. Потом поджигаете. Ну вот так постепенно вниз опускаете. Честно, не помню. Правда. Разодрюченное что-то.
Есть, прошли. It was a collector of strange objects. Tech could ask him about some of the things it was looking for. Короче, головоломка вот очередная. Вот вся игра головоломка. Бачу паку. Thank you.
was challenged from the queen, the collector asked for a solitary red leaf, almost impossible. Банок. Куда? Смотрите, нас как, нас тоже могут убить. Так, ну что у нас в инвентаре?
Ой, блин. Надо было погасить свет. А ты... Но все равно сможет увидеть, в принципе. Гусеницы им сообщают вот эти. За мной он... Я помню, когда он туда взбирался наверх. Он за мной вообще бежал до самого верха, помню. От него драпал. Управление это дурацкое, честно. Ну да, буду ждать, пока из гусеницы. Не успела. Нет, тут надо, просто... Просто нужный момент нужно выбрать. Сейчас подожду. Но они все время тут. Вот. Вот видите, он за мной как. Я отсюда начну, если что. Это чекпоинт. Ну я, кстати, вчера на этом месте остановился. После этого через свет. Блин, ну видите, он это. Все равно бежит за нами. Но время еще. Надо зажечь свечу.
Вы поняли, да, в чем проблема? Свечу зажигаем. Пока тент тоже взбегаем наверх. И вот эту дверь потайной открываем. И все. Что дальше происходит, я не знаю, не доходил. Другое дело, что он сразу, да, вот так на меня. Сразу меня убивает. Потом вопрос, блин, а что они-то делают? Он тент видит и просыпается. А, все, вспомнил. Все, я вспомнил. Нужно с обрыва. Ну, не с обрыва. Сейчас увидите. Сейчас он меня убьет, посмотри. А, вон, на цветов надо направить, да. Другое дело потом, как забраться, да? Блин. Как потом забраться? Он же проснулся уже. И когда увидит твой свет, он тебя убьет. Открыть достижение. Алло. Определенное количество раз умереть. Харакири еще было достижение. И вот хороший вопрос. И что я должен? Почему у меня, кстати, знаете что? Почему у меня тент? Закрывается.
Он не должен справиться. Хотя дико есть одна. Блин, а чё отсюда сразу? Ну, дебил, а. Заставляет не проходить, чёрт это. Ну да, я понял, вон, да, стрелка. Все понял. Не понятно, что надо делать тут. На них наступать надо. Нужно вниз спуститься. Тоже не ступить, потом опять подняться. Рантеку или ты?
я запутался. Тяжело. Все равно наступлю. Почему? Хотел на свитол. Если что. Почему он сразу за мной гонится, а? Там же тент.
Зачем он тушит? Идет что? Да ради этого мы все сделаем. И что дальше? А, знаю. Вон ключ. Gigant of a firefighter. Спортив. Ты его переводил. Папа Пипина. Мачо Куко? Нет. Ты не Мачо Куко? Нельзя на лодку? Нельзя.
Я сейчас без понятия просто куда идти. Мне нужно, я так понял, посмотреть, что за эта стена. Ну, как это сделать? О, к сожалению, рано. Thank you.
Хотя он не спрос-прем. Опа! Картина-то тут еще. Не зачем. Под молочным номером. А может мужика как-то можно теперь спасти, а? Не? Нельзя? Нельзя? Нет? Так. О, вот тут еще можно зажечь. Помните, я про три факела говорю? Это они есть. Ё-моё, совсем забыл, а? Что пчёлы-то тоже могут убить. Даже, блин, лягушка может сожрать. Мне, кстати, сейчас пчёл надо. Ну, я помню, надо их трём столбам. Надо, на другую локацию надо. Такая загадка. Попробуй догадайся, что их надо пчёл горящим факелом. Сейчас сначала зажгу их, а потом, соответственно, пчел попрошу. Все, а теперь пчел сюда.
Ну и потом можно будет взять ну хрень. Хрень называется. Мед. Теперь пойдем с той лягушкой разбираться. А нет, с той не лягушкой, а походу. Зачем-то жрать людей. Жаба, собственно. Потом к ней пока нельзя, надо что-то еще сделать. Меда, по-моему, надо дать ей. Я не давал, честно говоря. Это мои догадки. А что, герой не пришел, занят был? Так и не освободился? Ты когда ты в 5 часов подстригал клиентов, как я понял, да? Вот уж я тебе звоню, в принципе. Или что? Сейчас всех подождите, я приду.
Так, надо было отойти, так, поболтать. Не пам, надо мед отдать. Ладно, иди потом займемся. Сейчас фигурки сделаем. Блин. Почему у меня две фигурки? Баг, что ли, глюк? Вот. Блин, я чуть не врубился. А где третий фигур? Пипец, а? Ну ладно, давайте тогда. С вами был Мастер Феникс. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока.